Вот эта девушка нашла гениальный способ зарабатывать на Авито. Выставила вот такое объявление по продаже пылесоса, продает его за 10 тысяч рублей. Как мы видим, фотографии явно взяты с интернета, и скорее всего самого пылесоса у нее нет в наличии. Но далее самое интересное, на сайте Мегамаркет точно такой же пылесос можно купить со скидкой за 12 тысяч рублей. При этом бонусами с этой же покупки нам вернут 38%, и это составит 4600 рублей. То есть чистыми данный пылесос нам обойдется примерно в 8 тысяч рублей. В то время как на Авито мы его же продаем за 10 тысяч рублей, то есть зарабатываем 3000 рублей на каждой продаже вот этого пылесоса. Эти продажи можно повторять абсолютно каждый день. Такой вот гениальный бизнес, а если хочешь получить список товаров, на которых ты можешь зарабатывать, также пиши в комментариях слово «товары».